статью э, Чупруна, такой автор есть, и он говорит про Папуасов, где было исследование проведены, э, э, по-моему, где-то в Новой Гвинее, я не знаю, то есть не будем. не будем не знаю. И э, какой эксперимент? Вы э, Исследовали на количество белка, которые не употребляют. Они очень здоровые, никто не болеет, в москве живут, нет, да, то что то что есть, выглядит. Есть, да, то есть у них э, полностью слияние с природой. И вот провел исследование, сколько белка они употребляют. Ну как же так? Человек должен употреблять там, если я, например, на мою массу рассчитать, для меня для спортсмена, 90 грамм белка в день употребляет. 1, 1 грамм белка на 1 килограмм тела. То есть это медицина официально говорит, это, это люди обычные. Если занимаются спортом, там <звольтые> до 2 грамм белка. То есть, да, то есть 200 грамм белка сколько это белка, то есть у нас есть этой белковой пищи. Да, и э, оказывается, что вы, они, например, поедали э, 20 грамм белка съедали но вечером у них провели там каких-то, я, я, я в этом не силен, короче, в организме у них находилось 30. она очень сильно ее упускает потому что вот она вот э, как-то ее опускает как, как важный орган вот просто у нас какая теория сбалансированного питания преимущественно в медицине то есть мы употребляем столько продуктов сколько мы считаем что у нас выходит витамин столько витаминов мы должны употребить и микроэлементов и белков жиров углеводов сколько мы их теряем то есть организм воспринимается как безусловно трубка которая вот что загружено на нее, сколько оно попадет в систему. Но фактически это не так. И самое интересное, что это получается, что это э, такое отношение к своему телу. Ты не даешь ему возможность э, работать самим, э, как, не относится к нему как к ребенку, относится к какой-то да, вещи. То есть это уже неправильно. реально живое существо, которое полностью должно органично соответствовать с внешним миром и с твоим внутренним миром. А, вот, а про белок. А, вообще, это, наверное, основной вопрос, который стоял у меня перед тем, как я переходил на свое И стоял у моих тренеров, это постоянный вопрос который ну, в первую очередь дает а как же живот, а как же было? на самом деле есть такое понятие как коэффициент усваивается да? то есть э, например вещества, э, э, да а усваивается и воспринимается организм только то количество которое нужно вот это и есть основное понятие по которому вот среди для меня является вот естественным потому что смотрите что, что происходит, когда мы употребляем вареную пищу? Она становится легко усваиваемой. Время получается, оно получается, что все, что мы употребляем, оно усваивается полностью. Или какая-то часть, даже то не нужно, что не нужно организму. Достаточно у нас, и опять же, вот, мне нравится эта идея, что наш организм, тело и желудочных это саморегулятивная система, потому что у нас все приспособлено, смотрите, мы берем яблоко, кусаем его, моего рожовым, у нас выделяется то количество э, ферментов и микрофлора так настраивается, чтобы выработать количество желудочного сока для этого куска яблока. Понимаете, все как ну все как взаимосвязано, все какая система идет. Когда мы потребляем вареную пищу, э, э, еще смешанную с большим количеством разных блюд, представляете, как сложно подстроиться, найти пазлик, фермент к ферменту, аминокислотка там к какому-то определенному веществу, как это все сложно совместить, как это происходит, как это усложняет всю систему. Из этого идет чрезмерная энергозатраты, из этого идет чрезмерная, скажем так. Э, непринятие этой пищи и или продолжительность наоборот переваривания. Продолжительность, да, продолжительность переваривания и плюс не фильтрация того что переваривается то есть нету естественного отбора вот я употреблял масло литий, ну, почти все свое сведение 2 года после двух лет я начал интересоваться ну как же все-таки улучшить еще потому что среди является последней точкой, вот, э, которая ну, развитие нашего, даже в питании. То есть мы все знаем, что есть жидкое питание, есть претарианство, есть неедение, есть э, солнцеедение и так далее. То есть я привержен, что постепенно к этому можно дойти. Но э, вот э, и получается, что середине не является той точкой, и, соответственно, э, есть лучше. Я старался вот и выискивать те продукты, которые я мог убрать. Оказывается, это соль морская и э, масло. Э, вот был на семинаре э, на фестивале в Днепропетровске. Я там проводил э, ну, тоже на тему спорта сыроедения, но сам слушал Палас Севасиновича. Все, наверное, знаете его, да? Ваш киевский, это гурый То он э, очень интересную вещь сказал про масло, и мне как-то это близко стало, потому что я ко всему так постараюсь относиться. Возьмем масло, например, солнечко, да. Э, это определенная уже вытяжка из, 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 из зерна, э, которая имеет определенный там э, жирный, полностью жирный состав, там, то есть омеги все соответствуют, там, то есть если это не брать нерафинированное масло, э, то есть хор, э, холодного отжима, оно э, есть какая-то определенная у него молекулярная э, формула, структура, которая должна, ну, из-за чего употребляем, потому что э, организму нужен омега, как говорят нам по теории сбалансированных питания. Но если посудить с ментальной точки зрения, вот как мне нравится, зачем вытягивать из уже созданного творцом, не знаю, кем там, кому как угодно, да, в разное верование по разному трактуется. Определенное зерно с полным составом тех ферментов, тех веществ, той структурой, того вида, той формы, которая нужна организму, чтобы этот жир быстро растворился и переварился и принялся организмом настолько, насколько ему нужно. Вот это вот основная идея. Поэтому отказался от масла. И так далее можно вот ну, каждые продукты. То есть основная цель денег, вот если возвращаться к началу, это э, возвращение к естественному э, бытию, к естественности, к природе, э, вот, э, от, э, возвращение э, к тому, вот есть такой интересный очень автор, Шамшук, может кто-то читал его книжки? Читал кто-то? Но ну, он чуть-чуть так иногда, там такие факты, такие космические просто для некоторых людей, но мне он помог, что вот он дал понять, что не все так просто в мире устроено, что есть какие-то такие вещи, которые э, то есть, просто так не объяснишь э, научными терминами. И он писал, вот у него есть такая ну, теория, его наблюдение, скажем так, что до определенного этапа эволюция существует э, ну, э, общество на Земле было без хищничества и то есть и общество и микроф и флора и фауна было без хищничества то есть и растения не было хищников вот это у него такая идея мне она почему-то нравится и э, э, животных не было не было животных хищников просто э, прошли определенные этапы, не пройденные уроки или какие-то там инопланетные существа, там, допустим, если космических тема говорить, э, попали на Землю, и каким-то образом это все переформатировалось в другой формат, и люди начали э, более критически относиться и э, к миру. Там, например, по-моему, начался, вот если датировать славяно риски Верить, то там пишется, что мясо начали есть после ледникового периода, когда люди начали смещаться с тропических вот этих широт, когда было среднее, ну, сильное похолодание, они начали спускаться, и там просто растения, не знали какие кушать, и соответственно вот они начинали охотиться. Так вот, эта идея э, хищничества, она вот сейчас э, приобретает, и мне кажется, хищничество ведет к какой-то деградации, особенно человека, потому что это идет э, самоуничтожение. То, что я хотел сказать. То есть мне и веганский образ жизни, вот я думаю, тут все большинство веганов, это очень, это он будет реально, что надо относиться и к людям, и к себе, и к, вообще ко всему, без хищничества. Да? Что и есть спорт? На самом деле спорт ⁇ это есть самая банальная борьба. Но борьба не как вид спорта, чем я занимаюсь, а вот, ну то есть, кто лучше, кто сильнее. И как вот у меня стоял основной вопрос, как это все вот так поставить, чтобы вот э, быть и там, и здесь. Ну то есть сотрудничать со всеми и при этом не быть хищником. Это очень сложно, и я до сих пор учусь, и каждый, наверное, каждые два месяца у меня происходят какие-то изменения в моем сознании, изменения в моем питании. Э, но есть интересные факты, с которыми хочется делиться, и вот эта причина, по которой я сейчас здесь. Во-первых, хочется развенчивать все мифы, которые нам нам впаривают, которые вот на, на, нам в социум, скажем так, прививает. Это о тестостероне, это о белках, это о микроэлементах, о витаминах, а о, о вообще успешности и что надо делать, чтобы быть успешным. О тестостероне хочу сказать то, что очень много информации в интернете, и даже если, ну, наверное, посредения очень мало в этом, в этом ракурсе. Ну, и может кто-то смотрел фильм, есть такой про стак Джо, 69 день. Там, там он как раз вот про тестостерон, очень э, интересно было сказано, он сделал анализ, он до этого был ну, обычный американец, фастфуд, все такое вот, то есть употреблял всевозможные э, э, термически обработанную пищу. Он сделал анализ, у него там просто шокирующие анализ, оказывается, он совсем нездоровый человек совсем не то здоровье, о котором он думал. То есть выглядит он прекрасно, но оказывается, что анализы показали, что он достаточно больной человек. Что после четырех месяцев случилось? Во-первых, он начал заниматься физическими упражнениями, он стал, скажем так, физку, ну то есть заниматься спортом. И через четыре месяца у него у него было до этого у него был заниженный тестостерон и есть такое понятие, как свободная активность это вроде как то так. Но это э, тот фактор, который как бы, влияет на деторождение. То есть это очень важный фактор. И 4-4 э, месяца все эти показатели, там норма, по-моему, от 100 до 400 каких-то там единиц. То у него было там 90, например. Не дотягивало даже до нижней нормы. После этого было 390. То есть после четырех месяцев средения, просто здорового образ жизни, просто с необработанной пищи, вот такие вот показатели. То есть я говорю это почему? Потому что это тоже один из тех вопросов, как и белок, который был при, при, э, переходе, на, ну, при переходе на средение. вот что будет со тестостероном? Ведь как бы, животный белок, он там синтезируется, он помогает эндокринной системе аминокислоты синтезируются он помогает эндокрин, эндокринной системе работать над тем чтобы этот тестостерон вырабатывался оказывается ну, все гораздо проще и, и просто надо не мешать организму работать не мешать ему быть таким для чего он создан и дальше это конечно же миф вернее, не миф, а понятие как, такое понятие, как агрессия. Вот кто веганы, может, тоже вегетарианство, кто приходил без мяса, начали притоплять э, не неживотную пищу, то понимает, видит, что они меняются, да? Вы меняетесь, сознание меняется, и агрессия куда-то уходит. Это как бы одна из основных э, причин, которые и остаются на этом видом питания без животных белков. И э, и тут такой вопрос, как бы, по сути спорт, борьба, это агрессивный вид спорта, но если она туда девается, агрессия, как же себя вести? И вот тут -то я тоже стыкался с многими вещами и интересными, и, но все это, понимаете, это как-то экспериментально. Я не нашел в интернете каких вот, скажем так, подобных ситуаций, когда люди переходят на соведение и занимаются профессиональным спортом. Поэтому я был как-то вот, экспериментатором. Может, есть люди такие, но...